то чувство, когда у тебя мужик храпит, и ты уже заебалась. А что-то шторка не прикрылся. Такой типа, меня спалили. Ты чё меня бесишь-то в натуре, а? Ты здесь будешь храпеть. Как уютненько, смотри. Тебе, может, свечки еще здесь поставить? Себе свечку поставь. А тебе ректальную поставим, чтобы ты не бесился. Тронь.